Так, значит, Мы сейчас в Киеве находимся, клад Ахметов нас снимает, мы сегодня его используем как оператора. А у меня вопросы Дрончик. к пану Василию. А, в вот всей вот этой темы с Куатом Ахметовым, с патрулями языковыми, с э, общественностью. Ну, как правильно называют, это не языковые патрули, это просто самоорганизация людей. В связи, в связи с этим для казахов я задаю вопросы для пана Василия. Скажи мне, пожалуйста, возможно ли такое, чтобы в Украине, в любой точке страны продавец отказывался обслуживать на украинском языке, на государственном языке? Почему в России вдруг так вспыхнуло, прям захлипнулось в гневе, как будто бы в Казахстане совершил что-то невозможное? Неужели во всех 200 странах мира, и в Украине в том числе, продавцы не обязаны знать государственный язык? Вітаю. Mm -hmm. Дякую за чудове питання. Вітаю всіх глядачів каналу. Можна українською мовою можно Покажи пам'ятник еще нам. Таке в Україні mm -hmm. можливо, але це може бути Могут быть единичные случаи. У нас языковой проблемы как таковой нет. По закону для начала, а потом практика. По закону у нас точно так же, как у вас, Э, сфера обслуживания должна э, обслуживать э, граждан на государственном языке или э, на языке которым спрашивают э, покупатель или получатель услуг и он ответит на том языке в случае того что он его знает то есть вот, если он ну, не минимум, знает, государственный язык украинский да, он укра должен знать. Украинская мова по умолчанию, по замолчиванию Тому в нас проблема зараз в цьому тему... не в тему что мало разговаривают украинскую, украински не знают. Украинскую мову знают все, но используют ее не все. Вот мы uh -huh. сейчас работаем над тем... Это период, да, прошлое. Это наследие. Наследие совкового периода, наследие больших городов, наследие передачи общения в семье. Но э, школа, институты сейчас у нас на украинском языке, и ты без знания украинского языка не сможешь получить высшее образование. И карьеру. Соответственно, карьеру. И бизнес. За э, реклама по-моему, тоже на украинском у вас. Реклама, телевидение, квоты на радио, печатные издания, э, дублирование фильмов. Э, многие дубляжи украинских э, голливудских фильмов намного интереснее, чем русские. Поэтому украинская стает модно. Они сделали лагерно. качественные переводы фильмов. Я этому свидетель. Заходишь и со смехом, с юмором, с интонациями. Актер озвучивает супер классный, перевод супер классный. Зайдите в книжные магазины. Книжные магазины завалены украиноязычной литературой. У продавцов спрашивают 99% книг на украинском языке. Да, тому у нас э, лагерна, ну, мягкая украинизация идет. Э, у нас как, таковы, как таковых тоже патрулей нет, потому что нет необходимости. Люди настолько сознательны, что они сами требуют э, выполнения законов и требуют обслуживания на, русско... на украинском языке. У вас языке. вся страна патрульная? можно так сказать. Да. И э, в первую очередь посмотрите наш парламент, какой бы, какой бы он ни был. Посмотрите на нашего президента. Мы помним, как ему тяжело давался украинский язык. Сейчас он более-менее качественно владеет украинским языком. Вы даже заставили разговаривать на украинском языке оппозиционную, этот, э, как его блок. Все они обязаны разговаривать на украинском языке. Я вам больше скажу. Даже Виталий Кличко, который которому очень тяжело да дается украинский язык сейчас грамотно, без ошибок свою доносит мысль на украинском мове И наоборот, если бы он не знал, если бы они не разговаривали бы, они бы не имели бы никакого будущего в политике. Ну, тяжело сказать, как бы, возможно, и так и есть, но так как у нас вектор украинского мова, то у каждого из них без вариантов. Хочешь быть государственным чиновником, хочешь управлять городом, селом, парламентом, еще чем-то, знай державную мову и используй ее сейчас работы. Дома, хоть на каких на будь-якій вот на, на китайском, на да, китайском, да, на японском, да. без проблем. Но государственный язык, если ты на месте находишься в сфере обслуживания, то ты должен, обязан знать язык. Не можешь, иди ищи другую работу. По умолчанию, по умолчанию, ключевое. Тобто -то, работодавцы, работодатели, нанимая людей, они уже прогнозируют вот эти возможные конфликты возможные нарушения закона. Они уже при тестировании спрашивают знания державной мовы. А так как у нас нет проблем со знанием, просто это закладывать закладано где-то тут, что вот по умолчанию как-то вот нужно галочку поставить у Крымова, понимаете? Смотрите, что он сказал. По избежание конфликтной ситуации работодатель спрашивает знания государственного языка для того, чтобы у его подчиненного не возникла конфликтной ситуации. Получается, незнание государственного языка – это и есть конфликтная ситуация заранее. Классный момент. И еще не менее, не менее важное в данной ситуации – наша украинизация сейчас идет без российских попсы, без российской эстрады. Наши дети э, растут на украинских, украиномовных мультиках. Наша молодежь слушает помимо мировых, да, и российские слушают. Но у нас сформировался э, целый класс шоу-бизнеса укра украиномовного. У нас классные мировые группы, ну, Каска, ее слушают во всем мире. И таким образом молодежь прививается к украинской мове через музыку, культуру. Контент широкий. Широкий контент. И государство это стимулирует, в том числе налогами, для книгопечатания, для книгоиздания, э, издательством выгодно выпускать украиномовную литературу, потому что государство э, снижает налоги для такой литературы. Если ты заводишь российскую мовную литературу, для тебя налог выше. Помимо того, у нас запрет на некоторые печатные издания еще немаловажно в нашем современном цифровом мире. Все сайты, все приложения, которые скачиваются на смартфон, по умолчанию должны быть на украинской мове. Ты скачал приложение, э, ввел свой аккаунт, и только потом ты можешь перейти на, на другой язык. То есть по умолчанию. По справа. умолчанию украинская мова сайт идет. Как и... первый язык. Да. Это немаловажно, то, что э, тебе не нужно как бы вот, искать э, ты свой язык. Вначале затронул очень важную проблему сам. Она касается того, что общество э, двуязычное. И пока на украиноязычную сторону пока тяжело идет. И это, считаешь, это все это связано со временем? Это может быть через поколение перейдет? Со стороны общества, со стороны государства, со стороны блогеров, со стороны парламента, не знаю, президента какие-то шаги еще возможны? Чего не хватает? Какие ошибки? Законодательно все сделано. Все сделано. Квоты, законы под заточены. Осталось только, ну вот сознательное, сознательное. Агитация. Да. От популяризація своїм е, приміром. От я спілкуюся українською мовою в побуті в сім'ї, я з україномовної сім'ї, і е, для мене проблема перейти на російську мову, в мене акцент навіть на російську мову, але я з поваги дочерс. До, до Не знаю, мож, можливо. Але е, зараз по е, такими методами популяризації, те, що ми вже проговорили, потихенічку, потихеньки, українська записуватися там... записувати. можна записати. Ага. И получается, что мы на мысли какая была? Э, мы, мысль такая, законодательная база подготовлена, э, все сделано для того, чтобы украинская мова была в приоритете. Сейчас э, сознательность простых украинских, украинских граждан выполнять эти законы и через своих детей, через поколение это все будет уменьшаться, уменьшаться, уменьшаться и украинская мова будет домин, Мы не против русского языка. Последний вопрос. У нас заканчивается батарейка. Вопрос такой почему Россия взорвалась вот на на то, что вот портовцы, оказывается, обязаны знать, вы что, с ума сошли? Они не обязаны, они должны знать, разговаривать на своем родном языке, русском языке, и все, хватает этого. Ответ очень простой. Там, где будет казак телей, украинская мова, белорусская мова, там никогда не будет российского оккупационного чобота. Там никогда не будет российского оккупанта. И э, наша мова, ваша казак телей, это Оружие против русского мира Мы не будем э, Как бы такими э, наивными Мы знаем, что на нашу землю Большие планы в этой им империи И на вашу землю И как только они увидят, что Почему они не имеют претензий к Галиции, к Галичине Потому что там 99% Разговаривают на украинском языке Они только бьют там, где у них есть Вот эта больная точка Нет русского языка, нет русского мира Запомните, дорогие казаки Где есть русский язык там обязательно всегда появится имбирский оккупационный сапог. Да. Ахмед, дякую вам. Ну, не знаю, надеюсь, что...